Дорогие друзья, быстрый расклад. Стучит. Вы, может быть, куда-то поедете, может быть, даже к другим берегам, может быть, даже путешествие, а может быть, вы будете искать свой новый путь. Гремит. Решение какой-то очень серьезной женщины, может быть, даже общение с женщиной воздушного знака зодиака, может быть, это ваша мама или врач, или юрист. Дверь откроет. Ваш тяжелый путь, рабочий, может быть, путь подходит к своему заключению. Это было тяжело, но цель уже видна. И все накроет. Какая-то хитрость, дорогие друзья. Вам, может быть, удастся вырвать ветер из парусов противника, потому что вас ожидает абсолютное благосостояние. Королева Пентаклей – это женщина, которая добивается всего любыми путями. Мира вам!